Сейчас мы с вами находимся в коридоре. Как я уже говорила об изначальной планировке застройщика, коридор здесь очень длинный, узкий, глухой. И, разумеется, с точки зрения дизайна это нужно было обыграть. Как мы это сделали? На глухой стене мы оформили такую декоративную зону. Мы сделали акцентный выкрас на стене, обрамили его светильниками бра, поставили полукруглую консоль. Форма полукруга у нас подчеркивает форму светильников. Добавила ритма этой глухой стене.